С виду это обычный частный дом, а когда заходишь внутрь, видишь большую дружную семью, в которой много детей. Только когда замечаешь, что в доме нет ни одного взрослого мужчины, начинаешь понимать, что это не дом и не семья, а кризисный центр для женщин, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. У каждой из здесь живущих своя грустная история. Мы со своим расстались. Вот, вот. Ну, очень трудная ситуация у меня вообще, в общем, была. Ну, там проблемы очень сильные у нас тоже были с нашим папой, потом он как бы вот в армию ушел. Нам как бы Юлия Александровна снимала квартиру, помогала, вот. Он пришел с армии, нам отказал, сказал, что он больше воспитывать детей не будет, как бы это не его дети. Хорошие отношения с девчонками, очень хорошие отношения к Юле Александровне. Мы и она к нам относится. Вот. Ну и обеспечители тоже к нам приходят, помогают, волонтеры. Этот центр появился в июне прошлого года. Приют открылся в июле. Тогда в нем жили всего две одинокие мамы. Сейчас здесь уже едва хватает места: шесть молодых мам и их девять ребятишек. Организаторы озабочены. Нужно искать новое место для приюта, где намного просторнее. Сам центр существует на пожертвования. Его обитательницам оказывает помощь психолог. Частый гость в этом доме духовник. Женщины меняются, женщины воцерковляются, и стараются максимально изменить свою жизнь. То есть главное понять, что не нужно осуждать всех своих близких и родных, но в чем-то и покаяться, в чем-то есть и их вина. Но мы стараемся помогать в этой проблеме. Результаты работы организации есть. Некоторым уже удалось наладить свою жизнь, найти работу и уйти из центра. Здесь свои правила проживания и распорядок дня, составлен график дежурства по уборке и приготовлению пищи. Центр принимает благотворительную помощь от неравнодушных староскольцев, ведь нужно детское питание, продукты и одежда как для детей, так и для их мам. Оказать помощь можно по адресу рудничный 13. Если есть желание помочь ближнему, и есть вот эта любовь к ближнему и понимание этой проблемы, милости просим. Не оставайтесь равнодушными к чужим проблемам. Сделанное добро обязательно к вам вернется.